Разумение лидера к изменениям. Разумение лидера к изменению или к изменениям. Откройте, пожалуйста, Екклесиастам, 8 глава, 5 по 7 стих. Разумение лидера о чем? К изменениям. Если вы, как лидер, не имеете правильное понимание и понятие или об изменениях, вы всегда будете страдать. Из-за неспособности меняться, неспособности быть гибким, неспособности приспосабливаться, много чего страдает. Всякое место, друзья, где вы видите стагнация, всякое время, где вы видите стагнация или застой, из-за непонимания или неразумения слова или то явление, которое мы называем изменение. Непонимание изменения. Сила изменения велико. Всякий раз, когда прогресс останавливается, это значит застой, отсутствие изменения. Всякий раз, когда нет успеха в любом деле, или было, и теперь уже нет, это потому что кто-то тормозил это. Всякий раз, когда был успех, и теперь уже нет успеха, значит где-то кто-то заклинил. Изменение – это требование жизни. Изменение – это требование самой жизни. Потому что Бог прогресса. Это первая причина. Вторая причина – потому что Бог есть Бог динамики. Бог динамичный Бог. Третья причина – Бог есть Бог диалектики, развития. Бог верит в диалектике. Бог верит в развитие. Бог верит в прогресса. Бог верит в динамичности. Всякий раз, когда наша церковь приходит к определенному состоянию, росту или проставлению, и мы зациклились где-то, мы начинаем уже делать что-то традиционное, я знаю, у нас проблема. Помазание Божье перестает течь. Всякий раз, когда мы начинаем делать что-то, как мы делали всегда, я знаю, у нас проблема. Бог не есть Бог застоя. Бог есть Бог прогресса. Когда наша церковь достигла 1000 человек, нет, 500 человек, у меня была проблема. Это в начале еще. 10 месяцев, все еще 500 человек. Должно было добавиться, уже должно быть где-то около 1000. И я начал возмущаться и пошел к Богу за вопрос, за ответом. И я начал молиться: Господь, что это такое? Открой мне, где моя проблема? И Бог мне сказал: ты перестал двигаться. Если ты застигнулся где-то, застой наступил, ты остановился, всякая остановка вызывается отсутствие изменения. Всякая остановка вызывается отсутствием изменения. И Бог мне говорил: причина, почему ты уже не способен двигаться вперед, причина, почему ты уже не способен расти, двигаться вперед, увеличиваться, достигать успехи, победы, это потому что ты не добавил что-то новое. Возьми то, что есть. Посмотри все способы, как ты делаешь служение, как ты устраиваешь служение, как ты приветствуешь людей в церковь, как ты встречаешь людей, как вы делаете прославление, как ты проповедуешь, как вы делаете домашние группы, молодежные группы, все структуры церкви, и посмотри, и ты увидишь, что, где нужно изменить что-то, где нужно что-то изменять. И я начал менять структуры. И когда я начал это делать, опять движение начало в церкви. 3 раза в нашем развитии, как церковь, мы застрялись так, и мне опять пришлось молиться Богу. И всякий раз одно и то же самый вопрос, вами ответ от Бога. Если ты остановился, это значит, что ты зациклился. Ты перестал менять что-то новое, добавлять что-то новое. И я понял, это Божий принцип. Бог есть Бог диалектики. Бог есть Бог динамики. Бог есть Бог развития. Когда ты не растешь, значит, ты где-то остановился. Не только учение новой проповеди надо принести. Это само собой. Меняйте, как вы прославляете. Меняйте, как вы встречаете людей. Меняйте, как домашние группы проводятся. Меняйте лидеров. Однажды Бог мне говорил: ты должен начинать лидерскую школу. Школу подготовки лидеров. Подготавливай больше новых. Тем больше новых лидеров ты готовишь, тем шире церковь будет развиваться. Оттуда, в 96 году, мы начали лидерские школы. И поэтому 2 раза в году мы проводим лидерскую школу. Где вы можете состояться как лидеры. Вы увидите, к вам будет примнуться люди, и вы можете уже способны
больше заботиться о Боге, людей и так далее, и так далее. Вот оттуда церковь Божия начала у нас расти без остановки. Всякий раз, когда что-то остановился в твоем финансе, это значит, тебе надо что-то добавить новое. Начни жертвовать еще лучше. Найди другой проект, в котором тебе нужно жертвовать. Когда у вас есть какой-то застой, когда что-то остановился в вашей жизни, значит, что-то новое вам надо начинать делать. Где-то новое что-то надо добавить. Изменение, разумение изменения и принципы изменения. Это абсолютно необходимо. Если у вас в церкви, в организации нету системы, порядок, постоянного изменения, тогда вы останетесь внизу еще долго. Вы будете еще оставаться внизу долгое время. Вы должны разработать такую структуру, такую систему, чтобы ваша организация постоянно изменялась. Переходила от качества в качество. Бог есть Бог диалектики. Если вы не разрабатываете систему, под которой ваши прославления, ваше служение, ваши способы проповеди, чтобы они менялись и прогрессировали, и улучшались, вы просто имеете неприятности. Вы вообще уже тонетесь, я вам скажу. Вы уже тонетесь конкретно. Вот почему предприятия большие организуют то, что мы называем повышение квалификации для своих работников. Потому что они поняли это, что если не будет повышения квалификации, все станет. Поэтому в нашей церкви каждый месяц или через месяц есть какая-то конференция, чтобы шевелить людей, сдвинуть их от точки, еще посмотреть что-то по-новому, увидеть что-то по-новому, и начинать стремиться, новые цели, новые задачи. Вы всегда должны научиться и быть научены ставить новые задачи для ваших секретарей, для ваших работников, вашей администрации, новые задачи каждый раз, новые обучения, новые способы двигаться вперед. Это ключ. Сам Бог так действует. Екклесиаст, 8 глава. Если вы молитесь за исцеление, и вы не можете получать исцеление, значит, вы должны менять. Как вы молитесь? Какие книги вы читали об исцелении? Значит, другие читают. Новое откровение нужно тебе, значит. Если вы молитесь за финансы, значит, вы что-то, какое-то новое откровение, свежее вам надо получить. Что-то не получается, значит, что-то другое надо найти. Когда вы найдете свежее откровение, сделайте свежие шаги, видите, что все это работает. Просто вам надо новое откровение. Изменение, разумение лидера к изменениям. Разумение лидера и изменение. Что они дают? Они дают все. Изменение дает все. Даже боксеры, они знают. И футболисты, спортсмены. Если ты боксер, ты чемпион, и у тебя только несколько приемов, 3-4 приема, и у тебя нету новый стиль, развивающий, вырабатывая новые приемов, то твои соперники, будущие, просто возьмут все видео, записи твоих боев до того, выучат наизусть все твои приемы. И когда ты думаешь, что ты только так будешь дарить, или так, они уже защищают, уже до них не доходят. Поэтому ты должен всегда постоянно находить новые приемы, прогрессировать, новые приемы, новые методы защиты, новые методы нападения и так далее. Ты должен всегда добавлять новые методы, и в этом будет сохраниться твой постоянно прогрессирующий успех. И как пастор, я новый каждый день. Кто заметил, кто меня слышал в прошлом году, я уже не тот пастор, кого вы слышали в прошлом году. Кто меня слышал в прошлый месяц, я уже не тот пастор, кого вы слышали в прошлый месяц. Я обновляю каждый день свою юность. Я двигаю от славы в славу. Я понял Бога, что Он такой. Я ищу Его для новой высоты. Потому что если бы я приходил в церковь и грузил вам только одну из тех самых проповедей, после 2 лет вы уже ищете себе новую церковь. Потому что вы уже знаете все мои проповеди заранее. Поэтому церкви не растут. Люди уходят от церкви в другие, потому что они уже знают, что пастор скажет следующее после этого одного предложения. У него нет нового откровения, люди все уже поняли все заранее. Поэтому есть некоторые церкви, где церковь не растет больше, чем определенное количество людей. 200 или 100 или 50. Не потому что новые не каются, не потому что новые не приходят. Новые каются, новые приходят. Но как только что те, которые были там, останутся в церковь до 2 лет или 3, уходят. Новые приходят, эти остаются до 2-3 лет, уходят. Новые приходят, остаются до 2-3 лет и уходят. Почему? Потому что протяжение одного, 2 и 3 год, они уже успели на все примеры пастора, проповеди, они уже все догадывают. И они уже знают, какие проповеди примерно он считает. Они уже знают,
Shemeta zakończysa, a nie już znał, że primer non bude się tasnelu się poskresenie, jest nie eta tuta, jest nie ta tutreta, ja idzie wszystko, my idzie wszystko, my sami możemy rozkazać nie hуже. My chcemy что-то новое. Люди требуют изменения. Это природа требует. Почему природа? Не только Бог, есть Бог динамики. Даже сама природа требует изменения. Потому что вокруг нас, на планете Земля, все изменяется. Все двигается вперед. Земля вращается вокруг Солнца. Земля двигается. Из-за движения Земли, если человек здесь находится в состоянии застоя, если мир двигается, Земля двигается, а ты в застое, ты думаешь, что ты живешь, ты не живешь. Ты идешь назад. Потому что когда движение идет вперед, и ты стоишь на месте, это не стоишь на месте. Никто не бывает застой вообще. Застоя не бывает. Всякий застой приводит к минусу. Всякая стагнация, регрессия. Всякий застой – это движение в обратное направление. Нет такое понятие, как остался на то же самое место. Нет. Потому что сам мир, сама земля двигается вперед. И благодаря движению земли, сравни это вместе, и ты увидишь, что тот, кто стоял вчера, он уже отодвинулся послезавтра. Потому что мир двигается, земля двигается вперед. Поэтому мы не можем себе позволить не динамичными. Мы не можем себе позволить не меняться. Потому что всякое движение есть результат изменения. Не бывает движения без изменения формы. Иногда даже содержания. Движение требует изменения. Либо формы, либо даже в содержании. То есть всякий прогресс – это результат изменения положения. Это правда? Всякий прогресс, всякое движение – результат изменения состояния или положения. Это значит, если что-то стоишь на одном месте, нужно давление, чтобы она меняла свое положение. Усилие. Для всякого прогресса нужно усилие. Для всякого изменения нужно усилие. Все остается статичным, пока кто-то не давит, не применит давление, усилие. Значит, если мы говорим о прогрессе, нет прогресса без изменения, без усилия, без приложения усилия. Нет движения вперед без приложения усилий. Поэтому, когда мы хотим измениться, мы все хотим измениться, но пока на меня это не будет влиять, пока на меня это не будет давить. Нет, не бывает изменения без давления. Я хочу изменения, я хочу меняться, я хочу двигаться вперед. Мы все хотим прогресс. Мы все хотим зарабатывать деньги, миллионы. Почему мы их не зарабатываем? Не потому что мы не хотим. Мы хотим, но мы не хотим приложить усилия. Всякий прогресс, всякое движение вперед требует усилия. Поэтому то, что мы учим вас, достаточно, чтобы сделать вас хотя бы преуспевающими людьми, чтобы вы состоялись. Потому что мы учим вас Божьей мудрости здесь. Но то, что не хватает порой, то, что мы не понимаем, движение и прогресс невозможно абсолютно без приложения усилий. Если эта кафедра здесь стоит сейчас здесь, она здесь будет так и стоит через 100 лет. Только движение обратно идет, какое? Она начнет разлагаться, расслабляться. Это то, что мы говорим, движение обратно. Но в физическом состоянии она будет здесь стоять. Для того, чтобы она упала, или чтобы отсюда передвинулась туда, кто-то уже приложит усилия к нему. Может быть, не кто-то, может быть, что-то, но усилие, давление какое-то уже было на нее. Всякий прогресс, всякое движение, это результат чего? Усилие или давление. И все это зависит от изменения. Изменение нужно. Изменение нужно, чтобы был прогресс. Изменение необходимо, чтобы было развитие. Изменение необходимо, чтобы было движение вообще вперед. Но чтобы было это изменение, или движение, или прогресс, нужно давление, усилие. Екклесиаст, 8 глава, с 5 по 7 стих. Вообще-то Соломон очень мудрый, все пишет. 5 по 7 стихи. Соблюдающий заповедь не испытает никакого зла. Соблюдающий заповедь не испытает никакого зла. Сердце мудрого, если вы будете соблюдать заповедь или слово об изменении, законы изменения, вы будете знать, у вас не будет зла в жизни. У вас будет меньше проблем, меньше осложнений.
Меньше усложнения с прогрессом. У вас все легко удаваться, если вы будете жить по слову, по заповеди. Потому что сердце мудрого знает и время, и устав. Сердце мудрого знает и время, и устав. Каждый мудрый человек. И если человек говорит, что он мудрый, и не знает то, что я сейчас скажу, его мудрость, она никуда не годится. Не бывает мудрости без знаний времен и положения или устав. Каждый человек, который мудрый, умен, знает, когда нужно что-то делать. Он знает, что всему свое время. Он знает, он чувствует время, когда надо что-то менять. Он чувствует время, когда нужно что-то исправить. Он чувствует не просто время, когда нужно что-то исправить, но он знает и устав. Какой? То есть положение, какое именно из положения изменять. Какой устав менять. Какой устав перестроить. Он знает не только время, но и положение. И какой устав знает. И что. Он знает когда и что. Сердце мудрое знает и время, и устав. Поэтому один из наших главнейших задач, как пастора, постоянно наблюдать за строительством церкви, за своих лидеров, за всех, каждое служение, и знать, что менять там. И знать, где вообще что менять. Может быть, в это время Бог говорит, надо именно менять устройство домашних групп. Или молитвенные собрания. А ты начинаешь менять прославление, допустим. Может быть, ты знаешь время, но ты не знаешь устав. В чем проблема? Ты поломаешь. 6 стих. Потому что для всякой вещи есть свое, если мы понимаем это, что для всякой вещи есть свое время, причем и устав, то мы тогда знаем, следовательно, если для каждой вещи есть свое время, значит, бывает время, когда время этой вещи уже прошло. Если всякой вещи свое время, значит, время определено для всякой вещи. Значит, для всякое время что-то меняется. Значит, всякое время приносит другую вещь, другой устав. Всякое время – это время другой вещи. На всякой вещи есть время. Значит, не всякое время все вещи. Значит, что время этой вещи сегодня, но завтра, следовательно, время другой вещи. Значит, послезавтра, следовательно, та вещь уже не его время сегодня. Значит, я должен уже что-то менять, чтобы она могла жить сегодня. Всякий день, который приходит, требует какое-то изменение от нас. Всякий день, который приходит, чтобы вы знали, насколько актуально и насущно слово изменение. Всякий день приносит свое время. Это время приносит свою вещь. Потому что время всякой вещи под небом. Время приносит другое событие. Всякое время приносит новое событие. Поэтому всякий день, который приходит, всякое время, которое приходит, требует какое-то изменение в нашей жизни. Но беда человечества, друзья, в том, что мы любим спокойную жизнь. Мы любим быть нетревоженным. Мы хотим привыкать к комфорту. Но уже так хорошо было. Да, но было хорошо так вчера. На сегодня это уже другое время. Надо что-то менять. Если ты не изменяешь, ты застой придет. Твой прогресс остановлен. Твое движение переостановлено. Всякое время приносит новые события. Следовательно, каждое время требует от нас какой-то реакция, какое-то изменение. Так что сделай изменение образом твоей жизни. Прочтем это 6 стих еще раз. Потому что для всякой вещи есть свое время и устав. А человеку, слушайте сейчас самое интересное, а человеку великое зло от этого. Как мне разница, что всякой вещи свое время и устав. Причем тут мне зло. Между прочим, я видел, всякое время свое вещь. Всякой вещи свое время и устав. Но не в этом самое интересное. Самое интересное, оказывается, от этого некоторым трагедия приносит. Вроде бы тут, причем тут не трагедия, потому что всякую вещь, ну, пускай свое время приходит, ну, какая разница. Вау. Написано, но человеку бывает плохо от того. Последняя фраза этого 6 стиха. Что там написано? Во, причем и великое, оказывается. Великое зло человеку от этого. Ну, причем от этого? От того, что каждая вещь в свое время и устав. То есть от того, что всякое время требует изменения, люди, которые этого не понимают,
I которые не меняются соответственно с новым временем, которое приходит, что им великое зло. Плохо им от этого. Потому что новое время пришло, не приспособились. Поэтому, если Иисус Христос не придет при моей жизни, и эта церковь продолжает расти, то, если вы, кто-нибудь из вас станет, может быть, кто-то еще подрастает, кто станет, мы не знаем, но кто-нибудь станет пастором после меня, как только что вы перестанете изменяться, вы перестанете расти и двигаться вперед. Потому что закон природы, закон Бога никто не нарушит. Если мы перестанем понять время и какой устав нужно, какое изменение в это время приносит, кто бы меня били, какие бы избранные, помазанные когда-то меня били, меня поняли сегодняшнего дня, требования сегодняшнего времени, меня способны измениться соответственно требованиям сегодняшнего дня, мы гнием. Так что если вы хотите уничтожить любую организацию, уберите их перспективы, способность их видеть в будущее, и способность видеть необходимость в изменении. Если вы перестаете замечать ваши нужды и необходимость в изменении, вы погибли этой организации. А человеку великое зло от этого. От чего? От того, что он не понял, что всякой вещи время свое и устав не понял. Он не изменяется с этим новым временем, которое приходит. И великое зло. Великое зло. Я вам объясню это дело. Посмотрите 7 стих. Чего великое зло? Не знает, что будет. Вы видите, здесь там не написано. Человек, который не знает время и устав, он не знает, что будет. И поэтому великое зло. Он не понял, что время уже другое. Из-за того, что некоторые церкви не поняли, время уже другое, он не понял. Опоздал. Человек не понял. Не знает. Человек, кто не знает время, он не знает, что надо меняться. И когда вы не знаете время, вы не поняли, что всякое время требует какое-то изменение. Если вы перестанете менять что-то в себе каждый день, великое зло приходит в вашу жизнь. Потому что в церковь станет традицией, проповедь Божья не дадут вам благословение, и вы начнете жаловаться, роптать. Вы начнете видеть только недостатки. Почему? Потому что время каждый день требует новые изменения. И вы не производите это изменение над собой, и вы начнете просто деградироваться. Каждый день требует, чтобы ты предоставлял себе какое-то требование. И когда ты не знаешь, что каждый день это время, и что каждый день требует новые что-то от себя изменения, ты не осуществляешь изменения каждого дня над собой, ты отпадаешь от веры. И я вам скажу, друзья, все, кто отпали от веры, кто когда-то ходили в церковь и теперь грешат, это их проблема. Они перестали исчерпать слово и требовать, и слово менять свою жизнь каждый день. Поэтому дьявол просто допустил великое зло в их жизнь. И теперь они упали обратно туда, откуда они начали когда-то. Требует от себя изменения каждый день. Выставлять претензии к самому себе. Выставлять претензии к Слову Божьему, чтобы она меняла тебя. Каждый Божий день требует новое изменение. Причем и устав. Ты должен знать где, какой устав, каким уставом. И это изменение позволит тебе знать время. И что придет, и что будет. Потому что он не знает, что будет. И как это будет. И кто скажет ему, он не понял время, он опоздал. Кто ему скажет, все поздно. Человеку великое зло от этого. От чего? От того, что он не понял необходимости в изменения. Со временем, что время требует изменения. Мало того, что нету прогресса. Мало того, что не будет движения. Мало того, что нету развития. Но большее зло, великое зло начинает приходить на жизнь этого человека. И он даже не разбирается. Он не знает, что происходит.